Сегодня мы в очередной раз растопили камин, чтобы насладиться горением огня и потрескиванием дров. Данная модель, в данной модели используется топка, которая больше относится к эконом-классу, так как у нее технические параметры, так скажем, невысокие. Мы ее немножко с технической стороны доработали, изменив верхнюю часть топки. И сейчас эта модель у нас может работать при открытой дверце или полностью снятой. Изготовили вот такой вот упор для того, чтобы дрова в горящем состоянии не вываливались. Вот. Выброс дымовых газов в помещении полностью исключен. Еще раз скажу, потому что верхняя часть данной топки полностью переделана. И все дымовые газы очень хорошо скапливаются в верхней части и удаляются через дымоход. Для чего мы это сделали? Ну, в первую очередь, еще раз скажу, что при открытой дверце горение огня, шум и потрескивание дров намного интереснее воспринимается, чем при закрытой дверце. Но мы в любую минуту дверцу можем закрыть и спокойно, оставив камин в горящем состоянии, просто уйти из помещения. Второе, то, что можно наблюдать и делать при открытой дверце, это, естественно, в любое время года можно пожарить мясо или овощи на угольках. Вот. Опять же, воспользовавшись тем, что данная топка может работать при открытой дверце. И этот упор, он будет служить именно для того, чтобы можно было распределить шампура с мясом или решетку барбекю. Вот такой вот чудесный камин получился. А сейчас мы приступаем к самому интересному мероприятию нашего костерка. Будем готовить мясо на углях, баранину. Ну вот на таких решетках. Удобно переворачивать и очень хорошо получится приготовление. Угли практически готовы. Уголь должен быть очень живой, с огоньком, потому что жарить будем баранину. Вот образом должна работать топка с самыми высокими показателями техническими. Дым должен удаляться на все 100% из помещения. Тяга просто великолепная. Конструкция топливника получилась тоже замечательно. Со всеми техническими параметрами. Давай не будем зиму ругать, ведь в нашем доме очень тепло.
Пусть где-то ветер кружит снега, нам хорошо всем вьюгам назло. И ты опять обнимешь меня, а я скажу простые слова. И мы, родная, с этого дня давай всю жизнь так будем, давай. Разожжем камин, сядем у огня, на краю зимы, только ты и я. Разожжем камин, будем говорить, нам тепло двоим, и огонь горит, и огонь горит. За то, что так близки мы сейчас, давай спасибо скажем зиме. Ведь холод был придуман для нас, чтоб мы могли друг друга согреть. И чтоб огонь не гас под золой, мы в наш очаг подкинем дрова. И снова станет сердцу тепло, пускай всегда так будет, давай. Разожжем камин, сядем у огня, на краю зимы, только ты и я. Разожжем камин, будем говорить, нам тепло двоим, и огонь горит, и огонь горит.